встречая сплыв. Если дороги в доме том, тебе стены, печь и углы, дедом, прадедом и отцом в нем исхоженные полы, если мил тебе бедный сад с майским цветом, жужжанием пчел и под люлькой 100 лет назад в землю вкопанный дедом стол, если ты не хочешь, чтоб пол в твоем доме немец топтал, чтобы сел он за дедовский стол и деревья в саду сломал, если мать тебе дорога, тебя выкормившая грудь, где давно уж нет молока, только можно щекой прильнуть, если вынести нету сил, чтобы немец ее застав, по щекам морщинистым бил, косы на руку намотав, чтобы те же руки ее, что несли тебя в колыбель, немцу мыли его белье и стелили ему постель. Если ты не хочешь отдать ту, с которой вдвоем ходил, ту, что долго поцеловать, ты не смел, так ее любил, чтобы немцы ее живьем взяли силой, зажав в углу, и распяли ее втроем, обнаженную на полу, чтоб досталось трем этим псам в стонах, в ненависти, в крови. Все, что свято берег ты сам всею силой мужской любви, если ты не хочешь отдать немцу с черным его ружьем дом, где жил ты, жену и мать, все, что родиной мы зовем, знай, никто ее не спасет, если ты ее не спасешь. Знай, никто его не убьет, если ты его не убьешь. И пока его не убил, ты молчи о своей любви. Край, где рос ты, и дом, где жил, своей родиной не зови. Если немца убил твой брат, если немца убил сосед, это брат и сосед твой мстят, а тебе оправдания нет. За чужой спиной не сидят, из чужой винтовки не мстят. Если немца убил твой брат, это он, а не ты, солдат. Так убей же немца, чтоб он, а не ты на земле лежал. Не в твоем дому, чтобы стон, а в его по мертвым стоял. Так хотел он, его вина. Пусть горит его дом, а не твой, и пускай не твоя жена, а его пусть будет с тобой. Пусть исплачется не твоя, а его родившая мать, не твоя, а его семья родившая.